Gracias. Таня не поменялось. И... Да, нет, тоже не меняется. Слушайте, ну вот девочка. Привет. Спасибо за девочку. От нас большой привет. Жизнь прекрасна, а новенькая это пенсия. А мне уже пенсия старенькая, но у меня внукочка хорошая, четыре. Ну, всем большой привет. Жалко, что не приехали. Вот интересно всех увидеть, услышать. Ну и выпить по 100 грамм, конечно конечно, очень жалко. Но мы после прошлой встречи виделись с Аделиной. Мы в не Хочу пожелать всем иметь возможность прийти в следующий раз. Когда будет следующий раз? может, годика через два, я думаю. Вообще можно встречаться каждый год. Ух, ничего себе. Слова Украине, Хибаш. И пожелания тем, кто не пришел. Ой, ты знаешь, в принципе, для меня эта встреча – это что-то светлое в жизни. Я жду этих встреч, я обожаю эти встречи. Для меня все наши ребята остались вот теми же, теми же, которые были тогда в институте, теми, теми же молодыми, классными Витьками, Сашками, Лерками и так далее. Понимаешь? Все здесь совершенно другая атмосфера. Я а она согласна со мной? Говорю, Наташа, зря ты не пришла. Тогда привет, привет, привет. Я так думаю, что мы дожили до того момента, да, что, что хочется. хочется передать привет и увидеть всех сегодня здоровыми, сильными, веселыми, такими, как мы были из 76 по 82 года. Вот здесь, в этом месте. Да. Так что, ребята, всем вам успеха, удачи, добробуту, слава Украине! И самое главное, что пусть пожалеют тех, кто не пришел. Ничего не изменилось. Кстати, как мы ушли, так и в корпусе ничего не изменилось. Да, вот то и зеркало да, Единственное крючочки зеркало для су... А крючочки для сумок появились. Да? Кто-то меня спрашивал, говорит, с бабушкой не страшно спать. Не говорю, мне это не грозит. У меня подружка на 15 лет Сестра говорит, вот, у нее шенген, говорит, обязательно до декабря нужно выехать в Ю А, привет, а я тебе звонила. Ну, ты, видимо, знал, что будет встреча. Перед, еще перед, его, перед да. первым курсом строили. Да, да. Хочется вот глядя на молодежь, вот взять скейт, почувствовать себя таким же, вот молодым, куда-нибудь опоздать. Вот давно мы не опаздывали никуда. Вот. Ну и как бы я думал, вот чего мне вот хочется с точки зрения вернуть из того времени сюда. Вот как бы все есть, ничего не надо, но хочется мироощущения. То есть более остро мы все тогда все чувствовали, переживали, как бы, ну, то есть сильнее радовались, сильнее огорчались, как бы кто-то нравился, кто-то не нравился. Вот с годами это все притупляется и ослабевает. И вот это то, самое ценное, считаю, что я бы хотел взять из того времени. Ну, а то, что здесь все собрались, они просто, как бы, все лица, которые я вижу, они помогают мне туда вот немного зачерпнуть той энергии, которая там была. Это называется матрица, матрица перестройка, революция, матрица. Да, он окунулся в свой портал. Вот, вот сейчас мы находимся возле портала. Портал да, это точно. вот зона. Да, и мы вот окунулись в раз в портал и оказались вот в том мире сейчас, хотя бы даже просто в мысли. А, а вообще я хочу сказать спасибо большое тем, кто вот сегодня нас всех собрал, потому что так в течение жизни все затираются, все воспоминания. А сегодня они как раз и обострились. Их просто они вылезли все наружу. Вот сразу вот все, что он сказал, я живо вспомнил о чем, что это, как это все происходило. И рад ребят безумно видеть. И хочу, конечно, всем пожелать а, дальнейшему ну, большого здоровья, чтобы мы еще не, не последний раз встречались. И вот эти эмоции, вот эти вот вот это вот вот эти переживания, ощущения и радость вот это, чтобы она еще раз к нам приходила. И и вам, товарищ корреспондент, тоже большое спасибо за то, что вы вот к нам подошли с, с, таким интервью. А я ценитель. Пошли, пошли, пошли. Наш главный культурно повторно пройти. Вообще, редко бывало. Зоренко, ну сколько вас Ниночка, ждали? Ниночка, давай! Давай, не, нужно. Давай. Давай. Да. Давай. Давай. Да. не отвлекайтесь, господин мы начинаем даже с нового Последний на